сразу. Основном, наверное, сгоряча трубку. Пакет накидай. В точности. Чаек какой. Просто прелесть. Умелец вы, Михаил Алексеевич. Давно такого не пил. Да-да. На рыбалку. На рыбалку. Вот эта погодка сентябрьская. Не выдержал. Не выдержал дороги. Купаться сразу, да, Чарли? Ой, какое блаженство-то. Самостоятельный. Чарли поплывет за арбузом. Чарли, давай сюда, гони арбуз. Нельзя, Чарли, все. Такая удивительная тишина на воде. Только что прошел катер или моторная лодка. И вот такие волны, как будто на море. Хочется слушать этот звук. Будто ты на море. Вон там плещется. Гоняет. Угу. Я говорю, надо спиннинг завтра взять. Завтра погода хорошая, еще теплее. Такая маленькая. Ты ее отпускаешь, нет? Конечно. Ну, отпускай. Саша сидит с удочкой, а я в шикарном кресле и очень тоскую по морю. Последний раз я была на море в Анапе в 2020 году, в самый пик разгара модной болезни. Я уехала в августе и помню, как меня поразила Анапа. Все улыбающиеся, никого нет в масках. Это радость, это был всплеск эмоций. Я очень скучаю по морю, поэтому сюда с удовольствием приезжаю на рыбалку. Особенно, когда проходят катера, просто шум прибоя. По-моему, Михаил Пришвин, наш русский писатель, говорил, что море – это как законная жена. Когда оно все время под боком, хочется искупаться в речке. Акунин, Борис Акунин, очень интересно высказался про закат. Когда заходит солнце,
Оно выглядит так, будто в зеркале решил утопиться красный апельсин. Я делаю немножечко поправку, ремарку. Оранжевый апельсин, но никак не красный. Что-то вообще непонятное. Деревья цветут в сентябре. Помните, груша зацвела, жасмин, а тут у лягушек брачный период. Слышите? Да-да. Брачный период в сентябре. У меня бычок. Чаля, у меня бычок. Ой, ты. Что, ты не знаешь с ним что делать? Ой, ты. Ой. Ну вот он же он. Упустил? Упустил. Ладно, хоть не съел. Челюшка, отходи. Где рыбка? А, вон я вижу. Вот он. Сейчас я его руками прям возьму. Вот, поплыл. Все, упустил? Все? Вот все. Сворачиваемся, да? Да, Саш, все. А мы собираемся в гости. Чарли, поедешь в гости? Какая красота! Собираемся в гости к друзьям. По возможности. Ничего не буду снимать, потому что, говорят, нельзя. А по возможности чуть-чуть сниму для вас. Так, горчица есть, хрен есть? Так, ну начинается. Хрен. Нахрена он тебе нужен, хрен? И это не Новый год. А у нас сегодня картошка запеченная на костре. Как давно вы ели? Мы очень давно, правда? Да. Это было очень... Это было очень... Мне кажется, это было в советские времена еще. Да. Поворачивать. сюда поворачивай. Сюда поворачивать. Повернул дальше. Теперь цветы. Теперь сюда, вот. Собаку поснимайте. Так, собаку. Собака. Да, И Чарли. И вот О, вот так. О, молодец. так, кто лучше, я или он? А это потом ты будешь сама разбираться. Да, вообще так кайфово. А я еще говорю, надо взять эту самую простынь электроподогревом Так. и зимой здесь. Я включил, лег, и там тепло. Да не, так нормально. Не, говорю, зимой, Ну, на Новый год. ладно, Да, ладно. и так хорошо. Да, чалик у нас такой. Будет стоять ждать, пока что-то упадет. Сейчас что-нибудь уроним, подожди. Нет. Как же здорово у друзей. У них такая огромнейшая застекленная веранда.
Там Саша с другом. Привет. Сколько красивых цветов. Баклажаны. Где эти баклажаны здесь? Какой зимний сад. Баклажанчики растут. Я ищу ее там. А я знаю, что вы потерялись немножечко, да, Светик? Я ее потеряла. Пошли, пошли. Я уже в бане там собаку оставила. Так я собаку уже. Женщина уже в волейбол играет. Чарли, вот он, Чарли, меня ждет. Дверь эта закрыта. Чарлюшка, ты нас потерял. Думаешь, все? Ну, может, нет. Мы в баньку идем. Ничего так, так классно. Ножки погреть. Вот здесь еще прохладно, хорошо. Хорошо. Ты уж с нами паришься. Чарлюшка. Ну куда же мы без тебя, а? В гости приехал. Ой, какая ароматная банька. А, запахи трав. Пихты, да? Ты чувствуешь запах пихты? Как хорошо с друзьями. Не просто посидеть у костра, не просто попариться в бане, не просто попить вина, а еще с ними сходить за грибами. Мухоморчик. Очень красивый. Ух ты, какой шикарный. Беленький. Свет, иди, беленький. Будешь знать, как он растет. Беленький. Шикарнейший беленький. Кем-то уже здесь улиткой, наверное, или белочкой покоцанный. А все равно шикарный беленький. Подосиновик. Очень хорошенький. Крепенький такой, а.